Здравствуйте, в студии Николай Борисов и обзор чрезвычайных происшествий. Окружная администрация Якутска подала иск против инвестиционной компании «Джода» о взыскании убытков по неисполнению обязательств согласно договору развития застроенных территорий. Заявление поступило в арбитражный суд Якутии. Как указано в заявлении, администрацией были приняты действия по расселению жильцов из домов, признанных аварийными и подлежащих сносу. Сумма бюджетных расходов составила 150 миллионов. Как считает истец, инвестиционная компания не выполнила своих обязательств по созданию благоустроенных жилых помещений для предоставления гражданам. Истец просит суд взыскать с компании понесенные убытки. Вопрос о принятии заявления к производству будет решен в течение 5 рабочих дней, сообщается на сайте арбитражного суда Якутии. В столице республики задержан подозреваемый в совершении кражи телевизора у пенсионерки. Подозреваемый проник в квартиру 63-летней женщины на прошлой неделе. Единственное, чем можно было поживиться у пенсионерки, это телевизор стоимостью 10 тысяч рублей. Вскоре был задержан 27-летний подозреваемый. Теперь ему грозит 2 года заключения. Похищенное изъято. 280 тысяч нарушений противопожарных требований выявила МЧС после проверок, начатых в связи с трагедией в торговом центре «Зимняя вишня». Было проверено 90 тысяч объектов, включая 11 тысяч торгово-развлекательных центров. Была приостановлена деятельность около 400 торговых центров. Пожар в торговом центре «Зимняя вишня» в Кемерово произошел 25 марта. Он унес жизни 60 человек, большинство из которых дети. Возгорание произошло из-за неисправности электропроводки, а во время пожара не сработала ни сигнализация, ни система пожаротушения. Жительницу Якутска поймали за подделкой печатей в санкнижках. Как сообщает пресс-служба Северо-Восточного линейного управления на транспорте, производство поддельных медицинских книжек давало право на работу в организациях общепита и детских учреждениях. Злоумышленницей оказалась 34-летняя женщина, которая ранее работала медсестрой. Она и сообщник изготовили 25 различных печатей и поставили дело на поток. Сейчас количество работающих по поддельным документам уточняется. Возбуждено уголовное дело. Возможно, поддельные санитарные книжки также внесли свою лепту в печальную статистику. Якутия – один из неблагоприятных регионов по заболеваемости гепатитом. Об этом говорят эксперты. Ну а по оценкам специалистов, вирусами гепатитов Б и С инфицированы более 8 миллионов россиян. Об опасности, масштабах, борьбе и профилактике с вирусом в материале нашего корреспондента Юрия Осипова. Якутия как зона поражения. 15 тысяч больных хроническими гепатитами проживают сегодня в регионе. Статистика неумолима. 600 человек нуждаются в экстренной помощи. Наша республика на сегодняшний день является одной из самых неблагополучных территорий по гепатитам. Вот по данным референс-центра по надзору за вирусными гепатитами мы практически на первом месте. Основная масса инфицированных – это лица от 25 до 45 лет, лица молодого трудоспособного возраста. Неинформированность – путь к болезни. Как сберечь себя от гепатита? Жители Якутска не знают. На данный момент ничего подобного не видел и не слышал. Возможно, я просто настолько занят, что не сталкивался с этим. Без понятия. Да, прививки. А что еще? И здоровый образ жизни. Известны 2 группы гепатитов. Болезнь делят по путям передачи. Первая группа – кишечные инфекции, гепатиты А и Е. Вторая – гепатиты Б, С и Д, передаются через кровь. Запущенная болезнь часто приводит к циррозу или раку печени. Особое внимание медиков к профилактике. И потом Минздравие окончательно уже принимают посписочно. Если я не попал, допустим, на этот год, я лечусь у своего инфекциониста поддерживающей терапией. Ключевым фактором в лечении гепатита является его ранняя и точная диагностика. Пройти ее можно в любой больнице, в любом районе республики. При получении же положительного результата данные больного направляются в республиканский центр. За 9 лет в Якутии прошли лечение от гепатита лишь 835 человек. Ничтожно мало. Причина – размер финансирования в центре СПИД недостаточный. Вот и остается уповать на профилактику. Юрий Осипов, Джилустан Иннокентьев, Якутск. Без жертв обошлось падение гражданского вертолета в Пекине. Пилот сумел увести машину от многолюдного района. Подробности в репортаже «Рейтер» рассказывает Сергей Берец.
Летное происшествие в Пекине утром в понедельник обошлось без жертв, благодаря хладнокровию и профессионализму пилота. Он сумел увести терпящий бедствие гражданский вертолет Бел-429 от оживленных кварталов и направил его на автомобильную парковку. Машина упала неподалеку от деревни, расположенной севернее китайской столицы. Как сообщила полиция, в результате крушения никто на земле не пострадал. На борту находились 4 человека, в том числе одна женщина. Все они благополучно выбрались наружу. Расследованием причин аварии вертолета занимается Управление гражданской авиации и специалисты компании Bell. А на этом пока все. Берегите себя.